Прикольно. Что, блядь? Нет, нет, тяжко тебе. Моя. Это голос. Что это было? Ёбаный пиздец. Ебаный стыд. Как вообще вот это комментировать? Можно то, что происходит, блядь? Все. Торжен. Кончаешься, паря. Это закройте ебальники. Эй, ты! Эй, да! Помогите! Так, руки! Блять. Они вроде меня не палят. Все. Пиздец. Кто бандит, а кто нет? Это бандиты все? Что-то я понимаю.